Привет, дорогие друзья! С вами опять я, Эдик Просто Один, и вы на канале Играть Эдика. И сегодня, вы не поверите, просто я даже не придумал название. Я хотел скачать какой-то мод на что-то, на бластер, что-то такое. Вот, и снять Майнкрафт выживание с модами. Но как вы видите, захожу я такой в Майнкрафт. У меня, да, вот этот вот оранжевый кружок был со мной. Хорошо, слава богу, то, что он был со мной. Захожу такой. Смотрю, это что такое? Вы тоже это видите? Для тех, кто не видит. Вот, ребят, смотрите, что я там вижу. Какая-то постройка из сундука. Я вам зуб даю, то, что это сделал не я. Так вот. И я такой, чё? Все, ролик выживание с модами буду потом снимать. А вот сейчас буду снимать вот это. Я даже не знаю, что это за штука. Я посмотрел в ютубе, что делать, когда нашел вот такую штуку. Вот. Ну, мне там ничего не принесло. Вот, короче. Я не знаю, что делать с этой штукой. Ну и в начале ролика я хочу огромно извиниться над тем, то, что я давно не снимал ролики. Просто были такие дела, то, что я не мог для вас снимать ролики. Ладно, давайте начнем уже. Я не знаю даже... Я умру пока. Ладно, давайте поскорее уже дойдем до оттуда. Посмотрим хотя бы, что это такое. Так, вообще, кто строил сундуков? Тут нету нигде внизу. Не, нету. Быстрее. Ой-ой-ой. Да блин, у меня такие маленькие кнопки, мне неудобно играть. Плейти можешь мне сделать? Давай. Большого проблема. Кстати, со мной еще сегодня плейти. Все, спасибо. А дерево очень удобно. Так, ребят, я даже не знаю, вдруг это, не знаю, сундук-ловушка, что ли? Сейчас откроем быстро. Так, это не взрывается. Ребята, класс! Тут всякие вещи, но зачем они? Там был еще какой-то корабль подозрительно. Я эту гору только что заметил. Может, это... Наверное, это какие-то материалы, чтобы сделать корабль, чтобы дойти до той горы. Там, может быть, что-то крутое есть. Ну, вот я не пойму мне, зачем... Вода, наверное, чтобы сделать такой... Не, вряд ли. Ну, посмотрим. А зачем мне алмазы? Ребята, я не знаю, что делать, но давайте поскорее это возьмем себе. Но алмазы мне зачем? Ну, ребят, я вам отвечаю, то, что... Обещаю, точнее, то, что если меня не в конце роли... Вдруг это кто-то не забыл... Может быть, это кто-то забыл или не забыл, просто оставил. Ну да, я понимаю, то, что я поступаю вообще некрасиво, но я вам отвечаю, то, что я приду и алмазы поставлю на место. А вот сейчас нам надо как-то туда добраться. Давайте из этой вот площади сделаем корабль, что ли. Может быть, он будет плыть. Ну или хотя бы дом-корабль. Не знаю. Ой. Блин, даже топора не поставили, что ли, кирки. Хотя бы камень, бултыжник бы поставили. Так, вот эту площадь мы оставляем. Вот эту тоже. Сундук выламываем. Ну зачем мне их так много? Сундуков, всяких вот этих. Я не знаю, тут шла какая-то постройка или что. Вообще ничего не понятно, ребят. Реально. Запутанная какая-то история. Так.
Вот тут мы один блок ломаем. Ставим вот сюда. Вот так. Блин, еще это ночь. Неловко. Вот так вот. Ой, тут еще эти зомбики нападают. Как они всегда неловко подходят. Они меня, походу, заметили. Быстро надо это все делать. Крипер подходит. Я готов его атаковать. Точнее, он подплывает. Давайте подойдем. Сдохни. Сдохни. Срывайся, чё, давай. Срывайся, мы же под водой. Урон не нанесся. Ха-ха-ха. Потому что мы были под водой, крипер такой тупой. Ну да, умереть можно было. Так, ладно. Продолжаем нашу постройку. Так. Потом тут вот так. А там стекла были, интересно? Блин, стекол не было. Так, ладно. Ну вот, когда, ребят, мы подплывали, я там что-то... Ой-ой-ой-ой-ой. Видел. Так. Что меня зовут? Ребята меня позвали. Ну и еще, ребят, простите, но я взял эти стекла из креатива. Ну, блин, ну мне реально нужно очень сильно. Это уже потому, что реально не шутки. Сами понимаете. Ой, куда я поставил? Боже мой, я еще и креатив не выключил. Вот. Я уже не знаю, что это такое. Просто даже не понимаю. Ребят, у вас когда-то такое было? У меня вот лично в жизни ни разу, никогда просто такого не было. Что такое вообще? Просто трындец. Ладно, давайте вот так поставим. А, нет, все идет правильно. Так. Вот, ну и можно вот так вот третий слой нанести. Да, вот. И вот так вот. Супер, идеально. Построили. Стекла надо, вот тут надо вот так вот лесенку поставить. Так, совсем. Алло. Вот сюда. Так, у нас эти доски закончились. У нас есть еще вот эти вот.
Слушайте, пока вот все хорошо идет. Я сам не знаю, что строю, но что-то я вот точно строю. То есть процесс идет.